А, будет, да, все-таки? Я вот дождусь 2:0. Ну просто поздороваться. Да, а зачем засумонили долбоебов, которые хуйню спамят? Тут серьезные люди ж собрались. Приветствую. Добро пожаловать. Так, это мы потом посмотрим. Hello everyone, this is your daily dose of internet. This В конце person года, got a понял. little too close to the blowhole of a whale. Братишка, я солдатов посмотрел еще в 2000-х. Блять, а что это за хуйня на нем настаканная? Пиздец. Это очень страшно выглядит. Твичкон могут отменить из-за коронавируса. Санечек, у нас вся... Ну, короче, у нас есть конфа, да? Твичконовская конфа, в которой мы там собрались на Твичкон, собрались в Испанию и так далее. И суть в том, что сейчас, ну, мы раздуваем за эту хуйню, типа, то, что коронавирус, вся хуйня, и люди нас, ну, нас за долбоебов считают, типа, да ничего не отменят, а, чтобы вы понимали, венецианский карнавал, нахуй, отменили из-за коронавируса. Смотреть. Что значит вакцина практически готова? Пачка, какая вакцина? Что значит вакцина? Ее не может существовать, это же вирус. Ты что несешь? This snowboarder triggered an avalanche and this Да, даже rabbit was страшно. about to get Кусетыч. buried. The rabbit was so fast that it ran over the top of the avalanche and escaped. Ебать, это кто? Я прослушал, кто это? Fast that it ran over the top of the avalanche and escaped. Кролик? Я себе. Да не, он, смотрите, он прям по самой верхушке бежит, охуеть. Ебать, он гений, он пробежал. This thing is the very definition Вакцину уже делают Китай и США, но это же, блядь, не тот случай, когда можно сделать вакцину и вылечить людей. Это же вирус, типа, вирус постоянно мутирует. Не существует вакцин же таких. of an all-terrain vehicle. Это же типа как с простудой, ты просто должен поддерживать иммунитет, ну, как я это понимаю, ты должен поддерживать иммунитет, и твой организм, то есть, понимаете, наш организм, когда ты чем-то болеешь, какой-то простудой или какой-то такой хуйней, механизм очень прост. Твой организм, он подбирает будто бы пароль к вирусу, понимаете? Какие-то, чтобы антитела вырабатывались. И здесь нужно только время. Нужно просто время. И чтобы ты не умер, пока болеешь. Это я пачке так говорю просто, что моя сперм-семен — это вакцина от коронавируса, и он для профилактики принимает как бы. Блять. Хоффман, спасибо большое, брат. Это как простуда, просто смертность, ну, я не знаю сколько, но я думаю, большинство умерших это люди пожилого возраста, которые просто не пережили вирус этот. Трагедия, приветики. У коронавируса не самая большая смертность за там всю историю каких-то вирусов, не самая большая смертность, но зато очень быстро заражаются люди. Мы видели видео, где вот эта вот хуйня нереальная по бездорожью гоняет. Никуш, приветики. These scientists wanted to observe the aerodynamics of birds by having them fly through soap bubbles. Нихуя себе. Круто. Они будто бы себе коридор воздушный создают. Это очень крепкое колесо. There's a strange science experiment called the Pharaoh Serpent that can make it look like you spawned something from another world. Это уже типа баянная хуйня. Записали эту хуйню, нет? Идите крафтите. A wakeboarder found a perfectly flat lake to ride on.
Разъебется, нет, в итоге? This drone got a little too close to this crocodile. Это чё, морской крокодил? Чё, крокодил? This is how dangerous the coronavirus А теперь я понимаю, что крокодилы чё, блядь, в море плавают? Ебать, в смысле? is compared to other, more notable recent outbreaks. О, это, кстати, как раз-таки на нашу тему. Охуеть. Ну, прогрессия ебанутая. Помните, какая была ебанутейшая, блядь? Какой был ебанутый хайп с Эболой? А это коронавирус уже убил в десятки раз больше, чем Эбола. Это вот к вопросу о серьезности. Эбола сколько всего заразила? Всего 242 человека она заразила. А это еще старые данные, здесь еще 40к нет. Пиздец. That's the end of this video. Hopefully you learned something new, and I'll see Это 66%, я you видел. guys again very, very soon. Later.